Я каждый раз тебе верю и нарушаю свои же правила. Не будет больше разочарования, я тебе обещаю. Постучись в мою дверь. Что? Приди ко мне. Друзья, всем огромный привет! Я очень рада, что вы зашли к нам на канал, к нам в гости. Начинаю новый влог. У нас сегодня понедельник, рабочая неделя. Правда, у нас 3 деток приболело, температурка, кашель, поэтому они сейчас пока наверху. Взяла телефон, начинаю говорить. Хочу быстренько прибраться на кухне. Вчера был праздник, День отца. Я всех поздравляю. И у нас был и тортик, и сладости, конфетки. В общем, сейчас хочу все это убрать. Поставлю просто камеру, буду снимать. Такая будет небольшая мотивашка по уборке на кухне. Honey, put your phone down. I know you've been hurting. This spiral's a lonely road. Take my hand and listen. Maybe one day you'll cross paths and you both got new perfumes. And the life you used to live is left within that old apartment. Maybe nothing's said and done, and your chest is set on fire. But I promise you, there's nothing but a cold-hearted liar. Cold-hearted liar. I know you don't wanna hear your heart still bleeds. The way it looks at you, every touch you give. Now you gotta listen. Maybe one day you'll cross paths and you both got new haircuts. And the jacket you used to borrow on someone else's shoulders. Maybe then the nights are clear and your heart is set on fire. Так, ну все, девочки, я быстренько навела здесь порядок, загрузила посудомойку, помыла посуду, которую нельзя мыть в посудомойке, все чисто. Ой, я так люблю, когда так красиво, но это ненадолго. Кстати, в своем телеграм-канале я уже делилась, что мне пришла скатерть, я ее уже постирала, и хочу сегодня ее погладить и вместе с вами ее постелим. Она такая красивая, как раз с осенней тематикой. А еще у меня в планах сегодня снять вот эти шторы и тоже их постирать. Ну и так по мелочи, что мне дадут, то буду делать. Недавно узнала, что принимая пребиотики, возможно не только устранить побочку в виде диареи после приема антибиотиков, а также возможно укрепить иммунитет. Оказывается, что живые организмы приносят пользу человеку и нормализуют микрофлору желудочно-кишечного тракта. Хочу вас познакомить с препаратом Максилак, который совмещает в себе пробиотик и пребиотик одновременно. Итак, Максилак заселяет кишечник полезными бактериями, которые эффективно начинают действовать уже с первого дня. Он способствует поддержанию правильного баланса микрофлоры, а еще поддержанию иммунитета, что так важно в этот сезон. Всего 1 капсула в день, и их не надо хранить в холодильнике, что очень удобно в поездке и путешествии. Принимать лучше курсом от 10 дней до месяца. Огромным плюсом является то, что у препарата сбалансированный состав, и он не содержит лактозу, сахарозу, казеин, глютен и ГМО. Разрешен беременным и кормящим женщинам. Ознакомиться с препаратом Максилак лично можно, перейдя по ссылке, которую я оставила под видео. Пока у меня детки едят фрукты, немножко с вами здесь поболтаю по поводу свечек. В общем, на кухне свечки не прижились, потому что Варюша в первый же день окунула одну свечку в воду, потом приехала Крестюша и попросила к себе их забрать. Я говорю, забирай, ладно. Ну а здесь они стоят, я так рада, и так с ними уютно, так хорошо. Вечером, когда Варюша засыпает, я как раз-таки их включаю. Мне нравится, симпатично смотрится, такой у меня здесь осенний уголочек прям таки. Ой, за окном у нас сегодня пасмурно опять.
Хотя пока я снимала уборку, несколько раз выходило солнышко, прям хорошо. Я, кстати, летом не успела переносить все свои сарафаны. И сейчас ношу дома, сверху накидываю кофточку, когда жарко снимаю, и прям хорошо. Мне, кстати, вот этот сарафанчик прям так стал велик, и мне так это нравится. Прям хорошо так сидит, да. Просторно, свободно, я бы сказала. Кстати, по поводу питания, вчера же заказывала тортик. Ну, конечно, я себе его позволила. Сейчас я понимаю, если я съем кусочек, я не сорвусь. Не должна, как-то уже спокойно отношусь к сладкому, поэтому если мне хочется, то я себе позволяю. Кстати, я сегодня хочу еще сходить в наш дом и расскажу, какие у нас следующие планы, что там должно происходить. Ой, я так люблю туда ходить. Варюшенька у нас поспала. Сейчас я ей разогрела картошечку с курочкой. Ксюшенька с Андрюшей, они как раз приболели. Играют в Соньку, разрешили немножко. Да? Там дождик пошел на улице, да, Варюшечка? Кап-кап. Кап-кап, да. Варюша у нас очень любит мяско, хорошо его кушает. Моя девочка. Ты меня угощаешь? А я потом поем, спасибо. Кушай, давай. Ам? Да, ам? Молодец. Ой, как вкусненько. Варюшенька проснулась сегодня довольно рано, поэтому положила спать ее в 12 и разбудила где-то около часа. Но еще надо будет положить чуть попозже, потому что она до вечера не дотянет. Обычно она спит уже 1 раз в день. Достаточно, да. Ну, сегодня 2 раза поспит, ничего. Так, ну что, я забежала в дом. Как же здесь просторно. Прям дышится легко, знаете, так свободно, вообще классно. Стены потихонечку сохнут. У нас работают тепловые пушки. Здесь в доме тепло, кстати, комфортно. Когда стены полностью высохнут, они будут посветлее, чем сейчас. Так аккуратно, так красиво. Были вопросы, что у нас планируется следующим этапом. У нас по этой стене в зале запланирована была печка. Мы договорились с печником. В итоге мы съели в печной центр. Как раз-таки ездили, я оставляла кадры. Выбирали кирпич. Там разговорились с сотрудниками, плюс еще с другими печниками. В итоге пришли к выводу, что мы поставим просто сюда топку. И она будет зашита, эта топка. Но будет очень красиво. Главное, что будет внутри тепло. Потому что если бы здесь была обычная классическая печка, то она отапливала бы просто улицу. Ну, это вообще, получается, она была бы только для красоты. А так как здесь будет топка будет все-таки прогревать 80 квадратов, что ли, если что. Так что будет и тепло, и красиво, и будет выглядеть так современно. Если получится, я сюда вставлю кадры, какую мы выбрали топку, но красиво будет. И как раз она будет по центру. Из зала мы переходим на нашу кухню. Она у нас большая. Изначально она была меньше. Вот до этой стены была кухня. И кто помнит, мы разбивали здесь стену, чтобы увеличить. А так здесь была как бы терраса. В итоге мы увеличили кухню. Теперь она просторная, большая. Здесь у нас планируется большой наш стол обеденный. Ну а здесь именно зона готовки. Здесь также будет у нас остров. Были вопросы по поводу окон, почему мы выбрали именно такие. Я изначально хотела большие окна, но муж у меня был за то, чтобы окна хоть как-то открывались. И чтобы они открывались, максимальная высота 1 метр с лишним. Тогда окно открывается кверху. А в ширину окно получается 1,5 метра. То есть довольно большое окно. На видео, возможно, оно кажется меньше, но оно большое. А так я хотела вообще большое окно повыше. Но муж был за то, чтобы воздух был. Были вопросы, как открывать эти окна. Во-первых, у нас поднимется пол. Здесь будет стяжка сантиметров 15, по-моему, еще поднимется. Высота пола.
Я думаю, что нормально. Ну, муж будет открывать. Я не планирую это делать. В принципе, у нас, если что, можно открыть дверь. Плюс у нас еще в зале есть также окна. Поэтому, да, я думаю, с этим проблем не должно быть. Кстати, во всем доме уже подоконники поставили. Ну, а здесь у нас будет столешница прям под окном. И столешница будет где-то здесь, что ли, или здесь. Вот такая вот у нас здесь история. Так, пойдемте с вами на второй этаж. Помимо гостиной и кухни, на первом этаже у нас есть еще прачечная отдельная и комната игровая, гостевая. В планах, чтобы здесь были все игрушки, потому что, как правило, вот сейчас, если сравнивать с нашим домом, дети в основном на первом этаже, и они все игрушки приносят вниз. Так что в планах, чтобы здесь была игровая, ну и гостевая. Так, если приедут гости, слушайте, ну как просторно, вообще красота. Здесь еще санузел, 2 санузла на первом этаже. Мне так нравится эта зона, так красиво, так просторно. Честно говоря, мы сначала хотели с Сережей делать здесь шкафчики. Сделать здесь шкаф, как кладовка у нас под лестницей в доме есть. Но я сейчас понимаю, что вообще не надо. Пускай здесь так вот и будет, просторно. Ой, как красиво. Представляете, как на Рождество можно украшать здесь дом? Я буду делать такую арку красивую, как у нас в доме. Еловую арку с шариками, с гирляндами. Тут посередине камин. Елочка в углу, подальше от камина. Красота. Так, ладно, пойдемте на второй этаж. Тоже здесь подоконники на месте. Пленку пока не снимали. И наш просторный второй зал. Я, кстати, в Телеграме делилась. Мы купили такие классные машинки детям. Они выдерживают до 60 килограмм или до 50. И у нас просто гоняют все. И я представляю, как здесь можно на этих машинках кататься. Вообще классно. Простор. Наша спальня. Ой. Спрашивали по поводу окна, как мыть такое глухое окно. Муж уже придумал свою технику, так что это окно на мужа. Но вид здесь потрясающий. Ну, я побегу домой потихонечку. Вот знаете, даже уходить не хочется. Здесь просто приятно находиться. Я люблю сюда ходить. Я уже представляю, как здесь бегают дети. Ой, как я готовлю на кухне. Я, кстати, также представляла, когда мы снимали дом. И также представляла, как мы живем в нашем нынешнем, да, каркасном. Так вот. Пойдемте. Хочу сейчас быстренько прогладить скатерть. Говорила уже, что я ее постирала. Мне, кстати, девочки в Телеграме скидывали, что есть с таким принтом постельное белье, дорожки на стол, полотенца, салфетки вроде бы даже. Красота, конечно, очень-очень нарядно смотрится. И пока я достала свой отпариватель, я хочу заодно прогладить рубашки и футболки. Take my hand if you dare to stay. Feel the rush, take my breath away. If we fall, then we fall in flames. One more time, here we go again. Under the lights, we are transcending gravity. Pulls the rhythm like stars, we're never ending. We burn so bright, baby, the dawn is getting closer. Come near before it's over. We shine like supernovas. Under the lights, we are transcending gravity. Pulls the rhythm like stars, we're never ending. We burn so bright, baby, the dawn is getting closer. Come near before it's over. We shine like supernovas. Shine like supernovas. Shine like supernovas. No way back, we
Так, ну я рада, что постелила чистую новую скатерть. Мне она так нравится, так красиво с ней. Также я рада, что наконец-таки помыла здесь окна. Я еще хочу вот это помыть, но уже не сейчас. Также я рада, что помыла подоконники. И хотела я сегодня еще поработать здесь керхером, чтобы он мне прям хорошо все выдул оттуда. Много у нас, я чувствую, там крошек, потому что там есть небольшая щель. Я думаю, там и пыль, и крошки, но уже не сегодня. Кто это там у нас спрятался-то? Девочки выключили свет на кухне. Настюша! Знаете, так непривычно без штор, но при этом какой-то простор и воздух визуальный. Папа поехал за девочками в школу. За девочками. У нас там сегодня в школу пошел Леша и Кристиночка, получается, только двое. Да, а Машуля уже сама приехала. Майкушечка, ты хорошо здесь улегся, да? Тебе тепло, мягенько. Да-да, про тебя говорю. Взяла сегодня Настасья мои тенюшки Max Factor. Все лицо теперь у нас в блестках. Да-да. Ну а вечером я решила порадовать деток творожными пончиками. Детки любят. Я давно, кстати, не готовила. Думаю, творог есть. Планировала сначала сделать сырники, а потом, думаю, сделаю я лучше пончики. Конечно, это не так полезно, как сырники. Все-таки достаточно нужно много подсолнечного масла, но иногда, редко можно. Дети были, конечно, в восторге. Я полностью в описании под видео распишу, какие нужны ингредиенты, но, как видите, все довольно просто. Здесь я все перемешаю, скатаю шарики, останется только уже класть в горячее, разогретое подсолнечное масло, и получаются вкусные воздушные пончики. Я еще посыпала сахарной пудрой. Did you ever stop and think, why spend too much time just getting ready? Let me be honest, I don't know a single thing that I haven't done to make you notice me. Let me be real here. When I see you, my heart starts racing, but I don't know if I like this chasing and playing and waiting around. It's a shame that my hands start shaking all of the time when you're around me. But this time, girl, I know what's bothering me. I need somebody to love. Oh, nah, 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 nah. Don't you see what's wrong with me? I need somebody to love. Oh, oh, nah, nah. I don't know what I could say to convince you to hang around when you don't have to. There's so much that I'm still keeping to myself, 'cause you don't listen, babe, but still you got me missing you. Вот такая красота получается, и они очень вкусные, воздушные, сытные. И буду я на сегодня уже заканчивать свой влог. Огромное спасибо, что досмотрели до конца, за ваши пальчики вверх, за вашу поддержку, за ваши комментарии. И увидимся с вами совсем скоро. Всем пока-пока! My heart starts racing, but I don't know if I like this chasing